Мира Божьего. Очень много людей знает молитву «Отче наш». По праздникам ходят в церковь, дома имеют иконы и даже немного знают Библию. Бог благословил все народы и дал возможность всем народам стать христианами, стать народом Божьим. Но сегодня одновременно люди верят и в Бога, и в гороскопы, Таро, читают и Библию, и книги по аффирмации, гаданию, нумерологии и всякой другой чепухе, которую Библия называет ересью и соблазном, то есть широким путем, который ведет в погибель. И самый быстрый тест для каждого человека, а особенно для верующего, чтобы проверить, какой будет финал твоего будущего, и понять, почему есть те или иные проблемы в нашей жизни, это задать себе вопрос: а кто на самом деле мой Бог? И как я Ему служу? Кому я подражаю сегодня и чье дело продолжаю на земле? Дело Христа и апостолов или продолжаю строительство Вавилона, то есть мертвой религии, которая вводит в обман и обольщение большое количество людей? Аминь.